Так, да, взагалі то мені здається, що дитинство це перш за все дитинство. І є такі речі, справжні, наповнені любов'ю, якимись і сімейними почуттями близькими. Наприклад, я не знаю, запускати повітряну змія, чи якісь ліхтарики, чи пускати разом сонячні зайчики. І це те, що складає наше дитинство. Ці теплі такі асоціації, теплі такі сімейні традиції, з якими ми живемо все життя. Тобто, можливо. в целом детинству, а не у количестве каких-развивающих занятий. Я абсолютно с вами согласна, но одно не исключает другого. Я вам скажу, вот на свои занятия. И, кстати, я очень рекомендую, честно говоря, родителям, которые отдают детей на кружки. Ну, как минимум, если не ходить с ними, то, ну, иногда все-таки это полезно со многих сторон. Во-первых. Это немножко подстегивает преподавателей, ну, вот, ведущих кружки. На мои занятия, например, я даже требовала. У меня было четкое условие, единственное, очень жесткое условие. Кто-то из родителей на занятиях присутствует всегда. Почему? Потому что они видят, что мы делаем. Они э, участвуют потом, они понимают, что делать дома. При этом они видят, как мы это делаем здесь. То есть они понимают, что не нужно стоять над э, ребенком с ремнем. да, Или «учи, я сказал». Да, а они могут в то, поехать вот на тот же пикник радостно и там в игровой форме сделать домашнее задание. Кроме того, ребенок не уходит далеко от родителей вперед, потому что на, когда ребенок развивается, родители заняты работой. Ну, это вопрос довольно сложный, да. И кроме того, это очень объединяет, понимаете? Это можно все делать в игре, это можно все делать, если мы едем куда-нибудь в транспорте, мы походу учим стихи, мы походу говорим на разных языках. В чем проблема? шутками, прибалутками. Замечательно. Снова же такие истории, о чем бабуся, дедуся, батьки и за кем остальные ссоры. То есть, нормально свои желания втюривать в вашем жизни. Взагалее-то, разумно, и на завтра все-таки детячие желания. Да, что, к сожалению, вот это та же ситуация. Очевидно, бабушке не хватает э, лошадей. и Я вам хочу сказать, я к нашим отношусь замечательно Я сама на них хочу соблюдеть и я вам хочу сказать, что никто ведь не мешает в таких ситуациях, ну, очень бы полезен была беседа с хорошим психологом, при этом всей семьей, чтобы объяснить, и бабушке, и э, дедушке, как я понимаю, с как, серьезным характером, да, и родителям. А, вот чего хочет ребенок на самом деле. И никто не мешает им на самом деле взять э, в какое-нибудь из теплых воскресенье, одеться в спортивном и поехать э, там, на какую-нибудь конную э, студию или как это называется, конный кружок, да, и поездить на лошадях в Понимаете, это все реально совместит. Бабу, но только во главе с бабушкой, которая мечтает о лошадях. Давайте скажем еще два бутылоние, как вы например, алфавит. Це ей не приносить задоволення і щасливою і успішною завдяки саме цьому процесу два роки вона не буде. И з мого власного досвіду у першому класі мені було дуже сумно, вміючи читати, вивчати там, ці літерки, там склади малювати. Що робити в цьому випадку? Перед тим, как на бідного ребенка что-то, нужно, в конце концов да, посоветоваться с психологом следовать ребенка, посмотреть, на что он способен. Да? Визуалы, да? есть аудиалы, есть кинестетики. То есть обучение тоже может быть абсолютно разным. И тогда это тоже будет игра, а будет даваться очень легко. Кроме того, очень важна мотивация. У меня мой сын, в, ему еще не было, ему было, по-моему, три с половиной года, когда э, я, как мама, да, сидела, в общем, э, совершенно в растерянном состоянии. Почему? Потому что я, его, я ему сказала, что, ну, он там заказал что-то на Новый год Деду Морозу, да, на что я кротко сказала солнышком, ну, ты же понимаешь, что Деду Морозу, он же, ему же письмо надо написать, Но это же ты должен сделать. И когда я увидела, что мой ребенок пошел, взял лист бумаги, карандаш, и сидит и выводит письмо деду Морозу. У меня глаза были как плошки, но мотивация ⁇ это великая вещь. Да? Ребенок захотел, буквы он знал. Но вот для того, чтобы написать, вот этот толчок, есть разные приемы, так, чтобы для ребенка это было в кайф. Но еще раз, все это должно быть для ребенка с удовольствием. Легко. Вот учить даже той же музыке можно с удовольствием. Учить математике можно с удовольствием. Когда це переходит на грані больших налитых слізами глаз, то це вже нікому не нужно. Хочеться заспокоїти тих матусь, які якось нервують і порівнюють свою дитину з іншими дітьми. Тобто у, у цієї дитини сформувався якийсь пізнавальний вже інтерес їй цікаво як там стрибає на гепард а моїй дитині це не цікаво вона певно якась не така ми можемо сказати що є така вікова криза коли у дитини з'являється цей пізнавальний інтерес можливо раніше, по трошки пізніше можливо є якісь розбіжності так і це теж нормально дітей любити апріорі. є діти які, можливо, бути розвиваються чуть да? не чуть менее зрелые для своего возраста, но они догонят и перегонят всех, если к ним правильно подходить. Нужно четко понимать еще в состоянии беременности. Да? Вот э, у тебя внутри там растет крошечка, да? Вот ходи, и, если ты хочешь, чтобы ребенок был умным, развитым, интересовался всем, тогда ходи и рассказывай ему уже там, пока он там, об этом мире. Рассказывай, что такое осень, что такое лето, что такое зима, что такое дом, что такое град. Пой ему колыбельный, рассказывай ему о картинах художников. Входи в музей, рассказывай ему об этом. И когда ребенок рождается, да, показывайте, развивайте его, когда начинает задавать сотни вопросов. Не беріться за голову, да і не говоріте, що посуше мені некогда. Пойді посиди спокою. Давайте включу телевізор і пойді там поігратися в комп'ютерні ігри. А потім ми не можемо оттуда витащити з этих комп'ютерних ігор. Моя донька забагато часу проводить біля дзеркала. Вона коригує брови, робить депіляцію у 13. Ми сваримося, бо я кажу, що не в тому справа. Треба освіту спочатку здобути. Мария Павлевна. 12 лет. На самом деле это совершенно потрясающий возраст. Для девочек это конец первого этапа пубертатного развития. С одной стороны, это период, который характеризуется активностью, всплеском энергии, но в то же время это период повышенной утомляемости. Это период, когда девочки абсолютно нормально интересуются собой, своей внешностью. Это период, когда они влюбляются. Это период, когда мы очень обращаем внимание на то, что происходит с нашими сверстниками, как они выглядят и как на их фоне выглядим мы. Мария Павловна, если она будет смотреть, я очень надеюсь, что она посмотрит нашу передачу, да, и э, мне кажется, что вам нужно просто вот ей, да, нужно стать для дочки, ну, не, не мамой, с которой она ругается, да, а Другам і спині, що вона дуже женщина. І що їй теж було 13 лет. І тоже теж хотілося, мабуть, там, вищипати бровки, там підкрасити піснічки. Не можемо дитину всадити вчити уроки. У молодшій школі такого не було. Зараз тільки й чую не хочу, не можу, не виходить. Погано себе почуваю. Сьомий клас що буде далі? Батьки Марини. Девочка может абсолютно не обманывать, хотя некий уровень демонстративности для этого возраста тоже характерен, но это правда. Вот эти вот э, психофизиологические изменения, которые у, у девчат особенно, да, происходят в этом возрасте, они э, дают утомляемость, особенно если это уже э, да, период менструации, то есть это правда. В младшей школе, да, правда, этого не было. А сейчас у нас точно то, тот же самый, да, вот пубертат переходный период, поэтому это все абсолютно нормально. Если давать ей какие-то задания, эти же школьные уроки, значит, нужно научить ее и помочь ей распределить время для того, чтобы, например, выполнение какого-то задания было отсрочено по времени, чтобы девочка могла сама э, выбирать, вот когда ей это сделать, да, чтобы это не было сделать сейчас или еще вчера. Встала и сделала. Це теж неправильно. Тобто, опять таки, от піддержка, понимання і розговорювати з дівчаткою. Може бути, якісь проблеми из школы, Все що угодно може бути. І ан ей не хочеться вчитися. Може бути, вона влюбилася, це тоже святое. Настя в третьому класі вона просить нас, щоб записала її у гуртки і у музичну школу. А у нас немає на це грошей. Як їй пояснити і як привчити до того, що вона вже доросла і має нам допомагати. и на район. Я совершенно восхищена вот мамой Инной, да, которая считает, что в третьем классе ребенок должен понимать, что он взрослый. На самом деле, конечно же, в третьем классе девочка должна понимать. Другой вопрос, что это, судя по всему, ну, мы не будем говорить там какой-то район, да, но это какой-то район, тут, скорее всего, это, очевидно, какой-то маленький городок, или, может быть, даже село. То есть я, конечно, понимаю, что в селе, если это село, скажем, да, подход к воспитанию детей и к труду отличается от того, что происходит в городе. Вполне понятно, что девочку приучают с детства к тому, что есть, очевидно, хозяйство, то есть она должна помогать. Это правильно. У детей должно быть детство. Поэтому вот брать и обрубать ребенку крылья когда она хочет, она просится на какие-то кружки, а, ну, мне кажется, что он имеет смысл подумать, обговорить, посмотреть, какие есть возможности. Можно придумать все, что угодно, вот, что понравится, что умеет, скажем, мама, и что она может передать девочке. Если мама считает ее девочку взрослой, так пусть она с ней это обсудит. Давай подумаем, как мы можем, что мы можем выбрать, вот мы можем себе позволить вот это, вот это и вот это. Я це кажу, якщо дівчинка в третьому класі працює по хозяйству, вона заслужила да, собственную самореалізацію. Найкраще, що родина може дати своїй дитині, це не гуртки, це підтримка, любов, надійність та крила. Давайте робити наших діточок не тому, що вони такі розумні чи успішні, а просто тому, що це наші діти. Сподіваємось, у вас все добре. Життям ще простіше, не прощаемся.